Привет, меня зовут Корчагина Лиза, мне 23 года, и я работаю в департаменте дизайна ВКонтакте над разделом личных сообщений. В команду я пришла около 8 месяцев назад, и, скорее всего, с моей работой вы уже сталкивались, например, в распознавании голосовых сообщений или в групповых звонках. Сегодня я расскажу о том, какие направления дизайна в принципе бывают, как люди становятся дизайнерами и с чего можно начать путь дизайнера интерфейса. Многие из вас, когда слышат слово «дизайн», скорее всего думают про красивые интерьеры или дизайн одежды, или может даже про дизайнерские картины, но на самом деле все куда сложнее. В предыдущей лекции про дизайн ВКонтакте Леша Мазилюк описывал дизайн как процесс создания предметов. Под созданием мы подразумеваем поиск и решение проблемы, как сделать объект удобным, красивым и полезным. Направлений в дизайне очень много, даже больше, чем вы видите на экране, и все они решают разные задачи. Например, дизайнер одежды думает не только про яркие цвета и смелые формы, но и про удобную посадку изделия на плечах, комфортную длину рукава и расстояние до дна кармана. А графический дизайнер не просто рисует красивые логотипы и рекламу, но еще заботится о том, чтобы они вызывали правильные ассоциации, легко считывались с большого расстояния и хорошо вписывались на любую поверхность при печати. Я хочу остановиться на самом страшном на вид пункте из этого списка – проектирование взаимодействия. Это дисциплина, которая отличается от создания интерфейсов, способов взаимодействия человека со сложными механизмами. Например, замок внутри двери – это механизм, а дверная ручка, замочной скважины, ключ – это интерфейсы, которые помогают нам привести в действие этот механизм и закрыть или открыть дверь. Или смартфон. Внутри него куча сложных микросхем, проводов, программный код, но с ними мы общаемся посредством красивых и удобных интерфейсов приложений. А за самими приложениями мы внутрь телефона не лезет. В этом нам помогает сенсорный экран, корпус телефона и кнопки на нем. Это тоже элементы интерфейса. В чем заключается работа дизайнера, поясню на небольшом утрированном примере распознавания голосовых сообщений. Наша команда исследований создала модель транскрипции голоса в тексты, и мы решили ее внедрить в наши голосовые сообщения. Две главные задачи – это где показать готовый текст и как инициировать распознание. С готовым текстом проблем у нас не возникло, так как мы сразу решили, что показывать его нужно по принципу пересланного сообщения, но под голосовым. С кнопкой было сложнее. Мы не знали, на чем остановиться, на кнопке конкретно или на автоматическом выводе текста. Автоматический вывод нам не подошел сразу, потому что не всем нужен распознанный текст, и он бы просто замусорил интерфейс. Остается кнопка. Где ее расположить? Что-то совершенно новое нам придумывать просто не было времени. Слева место занято под кнопку проигрывания, а справа вроде все свободно. И мы решили поместить ее туда. Осталось подумать про цвет, форму, подогнать нужную иконку, нарисовать разные состояния, и вуаля, задача решена быстро, качественно, и все довольны. Как люди вообще становятся дизайнерами и насколько это сложно? Обычно будущий дизайнер замечает свои предпочтения еще в детстве. Кто-то ходит в художественную школу и любит рисовать там горшки. Кто-то любит рисовать на последней странице в тетради. Кто-то любит делать аватарки в фотошопе для групп ВКонтакте с кучей разных эффектов. Увлечения могут быть разные, но всех объединяет одно – любовь делать что-то новое и привлекательное. Помимо художественных вещей можно интересоваться чем угодно, будь то физика, математика, спорт, программирование, история и обществознание, кружок журналистики или психология. В дальнейшем в силу разных обстоятельств люди поступают именно на эти направления, думая, что художественные наклонности – это не более чем хобби. Но рано или поздно внутренний дизайнер дает о себе знать, и бывшие студенты-программисты, математики, юристы, журналисты и психологи идут туда, куда им велит сердце. Не обязательно заканчивать университет или даже идти туда. Илья Гришин, который сейчас отвечает за мобильную версию сайта, попал в команду сразу после школы. А Миша Лихачев, главный по дизайн-системе мобильного приложения, даже не закончил колледж, когда начал работать в ВК. В свою очередь, я поступала в университет на программирование, но проучилась там 2 года, ушла и начала заниматься дизайном, поэтому у меня тоже нет диплома. Все дело в том,
что дизайнера оценивают не по дипломам, а по навыкам и опыту, о которых красноречиво говорит его портфолио. Работу врача, юриста или даже дизайнера архитектуры очень сложно оценить прямо здесь и сейчас, поэтому о его ценности говорит его образование. Работу графического или интерфейсного дизайнера можно измерить, поэтому чем больше он работал в профессии, чем лучше его портфолио, тем выше он ценится. Где тогда набраться знаний и опыта, чтобы сделать себе классное портфолио? Для этого есть несколько способов, которые можно удачно между собой комбинировать. Первое – это университет. Наверное, удивительно начинать с этого пункта, но для тех, кто решил основательно подойти к вопросу, существует все-таки парочка замечательных университетов. Это Высшая школа экономики, школа дизайна, и Британская высшая школа дизайна. Конечно, существует еще огромное количество вузов, в которых есть направление дизайна, и вы можете выбрать любой, который вам придется по душе, но эти два университета обычно готовят действительно очень сильных ребят. Плюсы: можно завести много полезных знакомств, глубоко погрузиться в индустрию, окружив себя единомышленниками и дизайн-задачами. Плотная и многогранная база, которая может пригодиться в нужный момент. Минусы: долго, дорого и, скорее всего, не так эффективно, потому что российское дизайн-образование не всегда успевает за скоростным развитием индустрии IT, и вам придется доучиваться самостоятельно. Тем, кому важно начать быстро и получить самую актуальную информацию, подойдут курсы. Их куда больше, чем университетов, и вот самые яркие представители, ссылки на них вы найдете в описании. Плюсы: актуальные знания. Преподаватели обычно сами работают дизайнерами, и поэтому всю информацию вы получаете прямо из первых рук. Обучение длится гораздо меньше 4 лет, из-за чего вы экономите свое драгоценное время. Много практики, из-за чего по окончанию курсов у вас будет достойное портфолио, которое подойдет при приеме на работу. Минусы: из-за тренда на онлайн-обучение есть шанс попасться на некачественный курс, который не только состоит из воды, но еще замусорит вам голову, из-за чего могут опуститься руки. Некоторые курсы, к тому же, очень дорогие. Если у вас нет средств, чтобы оплатить обучение, или вам удобно самому планировать программу, то вам отлично подойдут бесплатные онлайн-курсы, статьи и книжки. Чтобы стать классным дизайнером, стоит обратить внимание на эти источники. Намного больше полезного есть также на английском языке, поэтому можете поискать хорошие статьи на Медиуме или курсы на Курсере. Можно посмотреть программы разных классных онлайн-курсов и найти в приведенных выше блогах нужные темы, чтобы поэтапно погружаться в профессию и не сойти с ума от количества сразу доступного объема информации. Плюсы: актуальность информации, это бесплатно, никто не стоит над душой и нет временных рамок в изучении. Минусы: легко потеряться, так как повсюду много информации как для начинающих, так и для опытных дизайнеров. Также можно долго копаться и разбираться, и не у кого спросить совета, кроме как у Гугла. На самом деле самообразование важно для всех, вне зависимости от того, пошли вы на курсы или в университет. Потому что образование не сможет охватить все тонкости специальности, которые постоянно меняются и в которых важна осведомленность и насмотренность. К счастью, люди готовы делиться своими знаниями и наблюдениями, поэтому пользуйтесь этой возможностью. Следующий этап после того, как вы начали погружаться в дизайн, это практика. Чтобы стать хорошим дизайнером, нужно постоянно практиковаться, проектировать, рисовать и придумывать. Таким образом, вы не только формируете портфолио, но и набиваете руку, что намного важнее. Сначала нам может пригодиться. Первое – это векторный редактор. Figma, Sketch, Adobe XD. В графическом редакторе будет происходить основная ваша работа – проектирование интерфейса. Я советую выбрать любой из этих трех, так как они самые популярные и, скорее всего, будут требоваться на вашей будущей работе. К тому же, чем больше людей используют продукт, тем больше полезных инструментов выпускается к ним. Если кто-то слышал, что рисовать интерфейсы можно в Photoshop, забудьте, это осталось в прошлом. Photoshop не подходит для этих целей. Конечно, полезно уметь в нем работать, чтобы редактировать фотографии, которые вы используете в своем дизайне, но это совсем не обязательно. Внутри ВК раньше использовали Sketch, но этой весной мы перешли на Figma.
так как сейчас она больше подходит для решения наших задач. Кто знает, может через 2 года мы снова сменим инструмент. Если вы решили остановиться на скетче, Леша Мазилюк подготовил отличный список плагинов, которые точно вам пригодятся и повысят скорость вашей работы. Ссылочки будут в описании. Следующее – это инструменты прототипирования. Чтобы макеты двигались и их можно было понажимать, нужно создать прототип. Это полезно, чтобы быстро посмотреть свою работу прямо на устройстве, понять, как она выглядит, и чтобы показать, как работает тот или иной раздел или анимируется кнопка разработчику. Базовые возможности прототипирования доступны в уже упомянутых графических редакторах, но если хочется чего-то больше, то стоит обратить внимание на следующие инструменты. Также бонус! Если вам интересно посмотреть, из чего состоит интерфейс ВК, то наш департамент подготовил библиотеку элементов под Figma и Sketch, поэтому обязательно посмотрите их. Когда у нас готов набор инструментов, переходим к самому интересному – практике. С чего можно начать? Первое – это уроки по инструментам. Берем книжечки и туториалы на YouTube и начинаем пробовать. Зачастую в качестве изучения инструмента предлагается нарисовать веб-страницу или логотип. В портфолио такие работы не положишь, но они помогут чувствовать себя увереннее в инструменте и рисовать быстрее. Второе – это копирование. Посмотрите работы на Behance, Dribbble или на сайте вашей любимой студии и перерисуйте понравившиеся работы один в один, используя те же цвета, отступы и шрифты. Такие работы ни в коем случае нельзя класть в портфолио, это запрещено тотально. Но эти работы помогут быстро развить ваш вкус и понять, почему те или иные интерфейсы хороши и почему они так устроены. В голове сразу сформируется понятие, что такое хорошо и плохо в дизайне, и качество ваших макетов существенно повысится. Третье – это личные проекты. Мне нравится, как выглядит сайт любимой пекарни, приложение почты или информационный плакат в ближайшем парке. Что ж, вы можете сделать редизайн, перерисовав эти элементы сами. Если ничего такого не нашлось, то вы можете придумать проект сами. Это может быть вымышленный интернет-магазин цветных пельменей или приложение для покупки билета на космический шаттл до Марса. Выбор остается за вами. Можно ли положить такую работу в портфолио? Однозначно да. И последнее – это конкурсы и тестовые задания. Частенько для дизайнеров проводятся конкурсы и бесплатные интенсивы, для которых требуется тестовое вступительное задание. Всегда полезно их делать, даже если вы не собираетесь участвовать в мероприятии. Когда вам дают тему и дедлайн, это больше всего похоже на реальный процесс дизайна, и поэтому вы оттачиваете свои навыки еще до того, как столкнулись с реальными проблемами и сроками. А может даже и выиграете что-нибудь интересное. Подходят ли такие работы для портфолио? Да. Что еще должен уметь дизайнер? Какие бы классные интерфейсы человек не рисовал, ему нужно уметь презентовать свои идеи и ладить с коллегами. Это называется soft skills, то есть мягкие навыки, которые напрямую не относятся к специальности, но тем не менее важны. Это коммуникативные навыки, умение договариваться с другими людьми, работать в команде, аргументировать свою позицию и презентовать решения. Навыки самоорганизации – это умение эффективно организовать свою работу и грамотно распоряжаться временем. Третье – это креативные навыки, способность нестандартно мыслить вне рамок и шаблонов, что очень важно для нашей индустрии. И последняя – работа с информацией – это ее поиск, анализ и умение делать выводы. Надеюсь, мои советы помогут вам стать отличными дизайнерами, чьи работы будут радовать нас в будущем. Спасибо большое!